Рекламно-информационная программа. Под капотом. Лайфхаки от компании «Супротек». С вами Кирилл Манжула. Здравия желаю. Любой автовладелец, особенно хозяин подержанной машины, помнит: садясь за руль, всегда прислушивайся к своему автомобилю. Неисправный агрегат почти всегда предупредит о своем плохом самочувствии каким-нибудь странным звуком. И бывает, что это происходит при простом нажатии на педаль газа. Перед тем, как начать паниковать из-за новых шумов в автомобиле, сначала надо убедиться, что стук доносится не из-под капота. Посторонние звуки в моторном отсеке почти наверняка укажут на неполадки с двигателем и смежными узлами. С таким множеством компонентов и деталей в автомобиле, которые по прошествию лет активной эксплуатации начинают издавать звуки при нажатии на газ, определить виновника бывает непросто. И часто истинные источники шума находятся в довольно неожиданных местах – от двигателя и подвески до панели салона и кузова. Начнем со стука гидрокомпенсаторов. Они могут начать стучать из-за загрязнения каналов, чересчур вязкого старого масла, его недостатка или избытка в картере, а также из-за износа клапанов, неисправности масляного насоса. В большинстве случаев, когда шум только появляется, проблему можно решить заменой масла и обязательной обработкой двигателя составами Супротек линейки «Актив». Если стук остается, то не исключено, что придется поменять сами гидрокомпенсаторы. На старом кузове из-за износа петель могут начать провисать двери. Во время ускорений они могут биться о пороги и стойки кузова. В таких случаях любой резкий маневр будет сопровождаться посторонним звуком. Шаровые опоры, сайлент-блоки и другие соединения в подвеске могут начать стучать по мере износа. Бьющиеся во время набора скорости друг от друга элементы подвески вызывают стук во время нажатия на педаль газа, а также во время торможений, в поворотах и на разбитых дорогах, когда колеса попадают в ямы. Избавиться от посторонних шумов можно только отремонтировав подвеску. Если при нажатии на педаль газа вы начали слышать посторонние звуки, то для начала надо убедиться в том, что их издают не вещи в салоне или в багажнике. Когда сомнений не осталось, лучше не затягивать с диагностикой. Если самостоятельно определить причину стука не удается, то поломку стоит искать при помощи специалиста. На этом пока все. С вами был Кирилл Манжула. Слушайте рубрику «Под капотом» и программу «Мой автомобиль» в подкастах на нашем сайте и в мобильном приложении «Радио КП», а в эфире с понедельника по четверг в 10 утра. И помните, мы не истина в последней инстанции, но направление указываем верное. Спонсор программы ООО «НПТК Супротек». Под капотом. Лайфхаки от компании «Супротек».